Всем привет! Это канал Левченко Виктории. Это моя подруга Даша Степанова. И мы покажем нашу красоту природы. А вот так вот можно сделать. Покажи, Даш, корешок. Вот такой у нас корешок, из которого вырастает каминчик. Так, давайте пройдемся по лесу. Только аккуратно. Даша, ты наступила на цветочек бедненький. А они в красной книге. Ага, тут их целая куча. У нас вот такой вот лес красивый. Вот беленькие. Даш, давай уже остановимся. Что? Пока.